Короче, прикиньте ситуацию, у вас сломался тостер. Что делать? Вы же хотели бутерброды. У меня, короче, другая ситуация. У меня сейчас с тостером все в порядке, но тостового хлеба нет. Обычный невкусно там получается. Вот поэтому такой лайфхак, короче, кто знал, кто нет, показываю. Смотри, короче, берешь сковородку, да, сковородку ставишь на огонь. Все, пусть греется. Я ленивый, поэтому я, короче, ну так просто хлеб положу. Все. Вот. Хлеб пусть себе спокойненько тут жарится. Парочку минут. Теперь смотри, достаешь масло. Можно обычное, пацанское. Типа рекламка. Вот, можно любое, короче, масло сливочное, подсолнечное, там, я не знаю, оливковое можно положить. Вот, любое. Ну, я буду на таком, на подсолнечном. Вот. Короче, еще рано, вот оно должно тут немножечко стать с корочкой. С одной стороны только. Ждем. Самое главное, пока не забыл. Используйте обязательно чистую сковородку. Если сковородка будет чистая, то все получится. Только вот вы берете грязную сковородку, получается какая-то хрень. Вот, так что чистая сковородочка forever. Так, ну давайте посмотрим на наш хлеб. Надо еще подождать. Ждем. Ну смотри, короче, сейчас мы... Вот, я чуть-чуть, во-первых, огонь уменьшил, чтобы было видно какой. Вот, ну и вот это все дело происходило где-то еще с минуты, наверное. Ну, вот, в общем, суммарно минуты 3 на одну сторону у меня ушло. Смотри, сейчас хлеб, он такой, видно, чуть-чуть он покрасивше стал, такой пригорает немножко. Вот, с этой стороны, ну, этот кусок тоже, и этот. Убираем его отсюда. Хлеб полежит на столе, в это время... Кстати, салфетки не нужны для приготовления, это антураж. Наливаем немножко масла. Вот. Ну и возюкаем по сковородочке. Оп. Все, четкарик. Дальше смотри, не той стороной, которую поджарили, а другой мягкой стороной ложишь на сковородку. Мягкой стороной опять же. Ну, у меня, короче, криво стоит сковородка, вот масло все, видишь, слилось в одну сторону. Это фигово, надо теперь чуть так ее подвигать. Вот. Ну все, на таком же огне, короче, надо его поджарить. Крышка лучше не накрывать, накроешь крышкой, не будет хрустящим. Вот, а я хочу как бы хрустящий бутерброд, но внутри, чтобы он был такой не сухарь. Вот, ну, короче, опять ждем. Думаю, минуты 2-3, вот так. Сейчас скажу сколько. А пока проматываем. И возвращаемся к сковородке. Короче, прошло где-то минуты 2. О, меня здесь видно. Всем привет. Минутки 2 прошло. За это время я покрутил немножко, так чтобы они на месте не лежали. Вот так хлеб. Видите, вместо вилки у меня пальцы. Вот, и, собственно, ну, вот такие вот очень горячие бутербродики получились. Сейчас, короче, смотри, беру тарелку. Той стороной, что мы жарили, вот сюда надо положить. Ну и типа супер быстрые тосты готовы. Не забудь сковородку выключить. Бля, она аж дымит. Но это не все. Ямажик, у меня есть сыр, короче. И сыр на такие горячие бутерброды, он офигенно ляжет. И не надо нафиг никакая микроволновка, там, понял, ничего. Вот, ты просто берешь, все завалил сыром. Вот. И это бомбалейла просто для желудка. Это супер топ. Это просто огонь. Ну, можно еще мясо положить на бутерброды. Если мясо, то это просто завидуй мне, просто молча. Смотри, вот тебе, пожалуйста, бутерброды.